Дмитрий. Сегодня у нас NetHack. Я хотел бы поговорить о такой школе, как чары. Какие заклинания к ней относятся. И что, собственно, она себя представляет в целом. Скажу сразу, все заклинания, которые представлены в школе, они забываются через 20 тысяч ходов. То есть вы изучили заклинание, например, на первом ходу, и 20 тысяч и один ход они забылись. Соответственно, вам нужно будет повторно изучать заклинание. Книгу вообще можно изучить всего 3 раза. На 3-м разе она просто исчезнет. Поэтому стоит быть в этом вопросе более внимательным. К школе чары относятся заклинания сна, заклинание, сбивающее с толку, либо конфуз. Также заклинание медленного монстра, это, грубо говоря, замедление монстра. Заклинание страха, вызывающее страх. И заклинание очарования монстра. Что касаемо по уровням, это 1, 2 и 3 уровни. Направление луч и ненаправленное. Луч — это, соответственно, оно грубо говоря, по направлению к цели бьет, то есть можно на дистанции. А ненаправленное — это значит, оно на вас кастуется, либо вокруг вас. Действия, которые стоит прочитать, это означает то, что количество ходов, которые вы потратите на то, чтобы прочитать соответствующее заклинание, точнее соответствующую книгу заклинаний. Изменение навыков — это, в данном случае это S, сбивающее с толку. Это означает то, что навык будет прокачиваться больше, и будет менять немножко способности на более, скажем так, прокачанном уровне. Всего есть уровни так называемый unskill, то есть неумелый, базовый так называемый, самые стандартные. Потом есть skill, собственно, это умелый уровень, так называемый продвинутый. И есть последний уровень эксперт. Он так и прописывается. Вы могли заметить у меня, чтобы посмотреть, какие у вас есть, собственно, заклинания. Для этого вызывается Z большая командой. На клавиатуре, по крайней мере, она прописывается. Чтобы узнать, какая у вас, собственно, прокачана ли школа, она прописывается через решетку команды Enchant. Вот. И теперь на каждой школе, на каждом заклинании остановимся более подробно. Первое заклинание — это заклинание очарования монстра. Это хорошее заклинание само по себе, оно имеет 3 уровень, стоит 15 единиц магии, чтобы его кастануть. Оно считается ненаправленным, то есть вам нужно будет его рядом с вами кастовать. Но эквивалентно свитку приручения. Про свитки есть отдельное видео, если интересно, можете посмотреть. Специально для туриста. Тут скорее не специально для туриста, это просто прописано так, но туристу просто проще будет с ним обращаться. В NetHack можно прочитать книгу заклинания очарования монстра, чтобы изучить заклинание очарования монстра. Это заклинание чар 3 уровня, и чтение занимает 6 ходов. Это особое заклинание для туристов. Существует вероятность 2,3%, что случайно сгенерированная книга заклинания кажется книгой очарования монстра. Волшебники могут начать с этой книги как одну из своих книг, не связанных с силовыми болтами, так называемыми. Для написания книги очарования монстра требуется от 15 до 29 ходов, до 25 зарядов магического маркера. По магическому маркеру у меня есть также отдельное видео, если интересно, можете посмотреть. Там рассказываю про написание книг, свитков и так далее, как получить благословленные, проклятые и так далее.
собственно, я об этом рассказываю. Описание. Это заклинание имеет базовый эффект непроклятого свитка приручения на всех уровнях навыков. Соседние монстры будут усмирены или даже приручены, в зависимости от их уровня и показателя магического сопротивления. А разгневанные, например, владельцы магазинов, усмиряются вне зависимости от показателя магического сопротивления. Жадные монстры – это демоны в большинстве случаев, либо враги квестов. Миньоны и люди, такие как охранники, священники, владельцы магазинов, могут сделаться только мирными. То же самое относится и к демонам, ну, собственно, как я и говорил. Если только вы сами не находитесь в форме демона. Волшебник Эндора, медузы и врагов квеста невозможно усмирить либо приручить. Волшебник Эндора — это ваш самый главный враг. Враг квеста, я думаю, он у всех разный. У всех ролей он разный. То есть, например, у рыцаря, у волшебника, там, не знаю, у туриста, они все разные. Они пересекаются. Медуза, она на своем острове. Это с 20-21 этажа по 29. Вы ее остров в любом случае не пропустите, если будете проходить. У меня она, правда, сколько я раз играл, она попадала до 25 уровня. Но сейчас вот мы с вами проходим, она идет позже 25 уровня, поэтому этажа основного подземелья. Если произнести заклинание во время поглощения, заклинание повлияет только на поглощающего монстра, и оно освободит вас, если его приручить или усмирить. Очарование монстра — это одно из лучших заклинаний, доступных игрокам. Персонажи могут приобрести навыки заклинания очарования и получить несколько дополнительных уровней, чтобы использовать его даже на уровне неквалифицированный, то есть unskill, неумелый. Могут приручить некоторых очень могущественных существ. Некоторые, в частности, такие как минотавры или мастодонты, никогда не будут сопротивляться к этому, поскольку у них нет магического сопротивления. В то время как другие, например, архиличи, всех типов личей рекомендуется геноцидить, без исключения. Для этого использовать свиток «Благословленный геноцид». Имеют несколько высокий уровень и магические сопротивления, что вы, возможно, вообще не сможете их усмирить. Любая роль, которая может надежно наложить заклинание, может использовать его в чрезвычайных ситуациях для усмирения или даже приручения достаточно опасных монстров на текущем этаже игры. Очень немногие монстры на ранних этапах обладают заметным сопротивлением к магии. И хотя такие монстры, как муравьи-солдат, не являются особо сильными домашними животными, любой персонаж предпочтет прирученного муравья враждебному, который завершит его игру. Имеется в виду, муравей-солдат вообще достаточно опасный монстр. Он бьет ядом и очень часто ходит. То есть у него очень высокая скорость, и он попадается очень рано. Мне он попадался, например, в гномьих подземельях, грубо говоря, практически с самого начала. То есть, понятное дело, в гномьи подземелья я спускаюсь с 5 уровня плюс, и, соответственно, он мне и попадался примерно с этого уровня. То есть достаточно опасный монстр. Он бьет ядом и очень быстро ходит. Если у вас нет сопротивления к яду, он вас, скорее всего, убьет. И они всегда, в большинстве случаев, генерируются толпой. Поэтому не дайте себя зажать. Деритесь с ним в узких проходах. Что касаемо Минотавра, это очень опасное существо, о котором здесь ранее говорилось. Я с ним один раз встречался, он очень больно пробивает. Нам на него действует контроль. Потому что, как вы могли услышать ранее, его, во-первых, можно усыпить и спокойно забить, если у вас есть такая возможность. А у вас наверняка какие-нибудь будут палочки, либо ударные палочки просто уничтожить с помощью магии. По мастодонту ничего сказать не могу, я с ними не встречался еще.
Книга страха. Это 3-й уровень заклинания. Чтобы прочитать эту книгу, вам потребуется 6 ходов, чтобы написать от 15 до 29. Стоимость прочтения заклинания 15 единиц магии. Оно не направленное и эквивалент свитка испуганного монстра, так называемый скар-монстр, который в зависимости от полярности может развалиться. Эффективнее на земле использовать свиток. Что касаемо заклинания, в NetHack книга заклинаний «Причины страха» позволяет выучить заклинания «Причины страха». Применение этого заклинания имеет тот же эффект, что и чтение свитка испуга монстра. Оно пугает монстров и заставляет их бежать. Обратной стороной этого метода, по сравнению с методами, вызванных более мирскими или божественными источниками, является то, что он зависит от магического сопротивления иммунитета монстра цели, испугавшейся. А монстр с полным здоровьем имеет 4% шанс восстанавливаться каждый ход. На домашних животных он не оказывает никакого влияния. Домашние животные подразумеваются это котята, кошки, большие кошки, щенки, собаки, большие собаки, пони, лошадь и боевая лошадь. Причина страха может быть очень полезной, если ее правильно использовать. В основном он используется для отпугивания монстров, которые слишком сильны или слишком сильны, чтобы вы могли с ними сражаться. Как заклинание спасения в лучшем случае чрезвычайной ситуации. Однако, если у вас сильная дальняя атака или атакующее заклинание, вы можете надежно использовать это заклинание. Вы можете их объединить, чтобы убивать монстров, избегая при этом рукопашного боя с ними. Это особенно полезно для волшебников, но учтите, что сон часто позволяет получить аналогичный эффект с меньшими затратами и вызвать страх более полезно против больших групп монстров, против монстров, устойчивых ко сну. Или если вам некуда отступить, чтобы сохранить дистанцию когда монстр проснется. Страх вообще полезная штука. Почему полезная? Потому что периодически люди используют против толпы монстров скар-монстр. Вообще в толпе лучше его использовать кольцо конфликта. Пока монстры между собой будут драться, вам главное не подставляться и потихонечку с краешку там по одному рубить. Но кольцо еще надо найти. Книга заклинания медленного монстра. Это 2-й уровень заклинания, требует 10 единиц магии. Чтобы прочитать эту книгу, вам потребуется всего лишь 2 хода. Чтобы написать ее, вам потребуется от 10 до 19 зарядов вашего маркера. Направление идет у нее луч, эквивалент палочка медленного монстра. Книга заклинаний медленного монстра в NetHack позволяет игроку выучить заклинание медленного монстра. Это заклинание 2-го круга, и для чтения требуется 4 действия. Но тут написано 4, а на этом написано 2 всего лишь. Видимо, они врут. Но не суть. Волшебники могут получить эту книгу в качестве стартовой книги, не использующих силовые стрелы. Это имеется в виду, помимо силовых стрел, вы можете получить одну дублирующую книгу. Ну, точнее, не дублирующую, а вот, например, вот эту книгу медленного монстра в качестве 2-й книги. Волшебникам в большинстве случаев 2 книги стартовые идут. Одна из них силовой болт, а 2-я вот всегда рандомная. При использовании заклинания действует аналогичному эффекту жезла медленного монстра. Если вы накладываете его на монстра, а он не сопротивляется, оно делает его медленным, то есть на 2/3 от его нормальной скорости. Если цель
была уже быстрой, она возвращается к нормальной скорости. Если применять его к вихрю или волшебному элементалю, когда он вас поглотил, вы будете немедленно изгнаны. Если вас ударили по себе, вы теряете всю имеющуюся у вас скорость внутреннюю. По себе лучше, конечно, этим жезлом не бить, это ежу понятно. А вот про изгнание, про поглощение, про вихри и так далее, про поглотители у меня есть отдельное видео, какие у них и бывают виды, и что с ними, собственно, делать. Если интересно, можете посмотреть. Но вообще палочка очень хорошая. Палочка как и заклинание. Но в большинстве случаев люди используют палочки медленного монстра. Потому что заклинания не все классы умеют пользоваться. Заклинание медленного монстра считается худшим, чем заклинание сна в большинстве применимых сценариях. Если только целевой монстр не обладает одновременно высокой скоростью и сопротивлением ко сну. Например, энергетический вихрь или Влад Цепиш. Однако такие монстры, как правило, редки. Я думаю, понятно, кто это. Энергетические вихри, они с вас просто энергию будут высасывать, а Влад Цепиш — это, видимо, один из боссов, вампир, который сопротивляется ко сну и обладает высокой скоростью. Но учитывая то, что он вампир, из вас, скорее всего, жизнь будет высасывать. Поэтому стоит быть к нему готовым. Заклинание также полезно для побега от окружающих монстров. Это дает ему ограниченный вариант использования на плане воздуха. Существует несколько планов: воздух, вода, земля, огонь и, собственно, астральный план, где он позволяет вам избежать воздушных элементалей. Воздушных элементалей можно избежать, если у вас с ним одинаковое вероисповедание. Они к вам будут нейтральны, тем самым в большинстве случаев они на вас не будут агриться. Пацифист также может найти это более полезным для сдерживания опасных монстров или для спасения от некоторых поглотителей. Многие другие игроки предпочитают читать ее, чтобы не запутаться и по требованию из-за того, что забудут заклинания, а затем сложить в кучу и очистить, чтобы написать еще одну желаемую книгу с помощью магического маркера. Эта книга появилась впервые в NetHack в 1.3 версии. Книга, сбивающая с толку, так называемый Confuse Monster. Это заклинание второго уровня. Чтобы прочитать, нужно 2 заряда. Точнее, 2 хода. Чтобы написать, нужно от 10 до 19 зарядов вашего магического маркера. Он не направленный, то есть вокруг вас или на себя кастуется. Эквивалент свитка, сбивающего с толку монстра. То есть аналогично. В NetHack книга «Заклинание, сбивающее с толку монстра» позволяет вам изучить заклинание, сбивающее с толку монстра. Применение этого заклинания имеет точно такой же эффект, как и свиток замешательства монстра. Ваши руки будут красными, сбивая с толку следующего монстра, которого вы атакуете в ближнем бою. При условии, если его сопротивление магии. То есть, если у него высокий, соответственно, магический резист, то он, соответственно, будет сопротивляться этому эффекту. Если низкий, либо он отсутствует, то там есть шанс того, что он подействует на него. Если использовать его на квалифицированном уровне навыков зачарования, он вместо этого работает как благословленный свиток замешательства, давая на 2 и от 2 до 9 дополнительных применений этой способности. Вы можете сохранить до 40 использований. Только волшебники могут освоить ванильный NetHack. Сложно сказать, что здесь написано. В целом,
скорее всего, имеется в виду то, что прокачанная более сильная версия, которая длится больше ходов. Я думаю, именно так это имеется в виду. Если вы трансформировались в форму, не представленную человеком, буковкой А, так называемой собачкой, а заклинание имеют человеком, либо существом с руками, ногами и разумом, а заклинание имеет другой эффект. Вы запутываете себя от 1 до 100 ходов. Эффекты запутанной прокрутки недоступны через заклинание, поскольку замешательство не позволяет игрокам произносить заклинания. Замешательство, как вы могли заметить, в одной из серий я использовал для того, чтобы вызвать на себя временное замешательство, но обычно я использую через забывание заклинаний, а никак иначе. Либо когда просто на меня монстры кинули конфуз. Вот. Запутанный монстр – это конфликт бедняков. На ранней стадии он умеренно силен, но по ходу игры быстро становится бесполезным. А сопротивление магии монстров возрастает. Честно говоря, заклинателю будет более эффективно избавляться от монстров с помощью атакующих заклинаний. Так называемая школа атаки. Если хотите посмотреть, у меня есть отдельное видео. Сопротивление магии – лучшая защита от врагов, использующих заклинания. Вместо этого, чтобы пытаться сбить их с толку, чтобы предотвратить произнесение заклинаний или уменьшить вероятность того, что они нацелятся на вас вашей атакой. К сожалению, монстры, которых больше всего хотелось сбить с толку, обычно обладают высоким сопротивлением к магии, и в основном он тратится на монстров, которые уязвимы для замешательства, такие как минотавры. В таких случаях ненадежное замешательство будет уступать более доступным и эффективным чарам, таким как сон. Скоростные восходящие люди с малым количеством оборотов часто путают себя этим заклинанием. Например, чтобы определить местонахождение магических порталов на плане стихий с помощью запутанного обнаружения золота. Перевожу, что здесь написано. Ребята, которые, грубо говоря, спидранят за малое количество ходов, они путают себя этим заклинанием, чтобы определить с помощью свитка обнаружения золота, находясь в конфузии, нахождение магических порталов на плане стихий. Такие игроки обычно превращаются в быстрого монстра, не являющегося собачкой, либо человеком. Не человеком, а формой существа, которое с руками, ногами и разумом, с головой. Например, элементаля воздуха или титана. Элементаль воздуха, он ежу понятно, что на плане стихии он будет более эффективен. Например, в плане воздуха ежу понятно, что если обратитесь в элементаля воздуха, очень быстро пролетите. В более традиционной игре забытое заклинание легче использовать, если вы прочитали книгу на 20 тысяч ходов раньше. О чем я, собственно, в самом начале говорил. Любое заклинание забывается через 20 тысяч ходов. То есть вы его прочитали, и через 20 тысяч ходов это заклинание забылось. Соответственно, вам нужно читать это заклинание, книгу заклинания заново. И в зависимости от того, сколько она требует, желательно использовать, конечно, благословленные книги, потому что у вас шанс будет все-таки больше прочитать ее. И также использовать лизер. Книга сна. На мой взгляд, одна из самых сильных книг, особенно если монстр не сопротивляется ко сну.
Это прям шикарное заклинание. Собственно, это заклинание первого уровня. Чтобы прочитать, нужно всего лишь один ход. Эту книгу. Стоимость заклинания 5 единиц магии. Направление луч. Эквивалент палочки сна. Чтобы написать, нужно использовать от 5 до 9 чернил. Всегда число рандомное может быть. В NetHack книга заклинаний сна позволяет вам выучить заклинание сна. Монахи имеют шанс 1 из 3 начать с этой книгой. Его применение имеет тот же эффект, что и жезл сна. Монстры будут усыплены на уровень, деленный на 2 плюс 1, умноженный на d25, где уровень – это ваш уровень опыта. Соответственно, чем выше ваш уровень опыта, тем на более длительный количество ходов будут усыплены монстры. Монстры могут сопротивляться этому заклинанию с помощью сопротивления магии монстров. И оно не оказывает никакого эффекта на уже спящих или парализованных монстров. То есть повторно их не получится. Они должны выйти из этого состояния. Только потом вы сможете опять на них кинуть сон. Либо паралич случилась с зельем парализации, например. Атака монстра в ближнем бою имеет 10% шанс разбудить их. Стрелы сна отскакивают от стен и неопознанных секретных дверей, но поглощаются известными дверями. Ну, учитывая то, что нам направление луч, соответственно, заклинание рикошетит от стены, поэтому очень выгодно то, что оно, чтобы несколько раз ударило вашего врага. Стратегия сон – это мощное атакующее заклинание, его следует использовать именно так. Вы можете использовать его, чтобы помочь победить или убежать от сложных монстров. Если только монстр не обладает высоким сопротивлением к магии, либо сопротивлением ко сну. Будьте осторожны, когда луч отскакивает. Он может задеть вас, если у вас нет сопротивления ко сну, вы уснете, и ваш персонаж просто проиграет, потому что вас монстры забьют толпой, либо поодиночке. Но вы будете спать, вы ни хрена толком не проснетесь, если у вас нет сопротивления ко сну, либо высокого магического резиста, так называемого сопротивления к магии. Возможно, если вы хотите проверять каждый ход стеноскопом, если вам нужно повторно использовать сон вместо атаки. Если у вас есть сопротивление или отражение, попробуйте отскочить от стен и дважды ударить монстра на случай, если первый выстрел промахнется или монстр будет сопротивляться. Да, все лучи имеют свойство отражаться за счет отражения, но все равно отражение – это все-таки отражение. Сопротивление ко сну оно надежнее. Если вы хотите убить Минотавра ради его палочки копания или мирного жителя, мирного жреца ради его предметов, у него обычно робы и жезл молний. Наложение сна – мудрый первый шаг, даже если брать здесь сильного бойца. Вам еще нужно отражение, если храмовый бог поразит вас молнией. После того, как вы усыпили врага, будьте осторожны, атакуя его в ближнем бою. Если только вы не сможете победить его обычным способом. В частности, если вы усыпили плавающий глаз или медузу, не рассчитывайте на то, что сон сохранит вам жизнь. Чтобы одолеть плавающего глаза, у меня есть отдельное по этому видео. Принцип похожий, как и с медузой будет. Поэтому там важно убрать ваше зрение. То есть вы одеваете повязку на глаза, либо используете отражение.
Медуза убьет сама себя при отражении. Плавающий глаз сам себя, конечно же, не убьет, но все же у вас будет шанс его забить. Либо использовать собственно, просто использовать, как говорится, так называемое возможность ослепить себя либо с помощью повязки на глаза, либо с помощью фотоаппарата, палочки, электричества, либо с помощью фотокамеры. В общем, эффектов много, либо с помощью кремового пирога. Факт в том, что ослепить себя много. Есть эффектов, вам нужно именно сделать будет это, чтобы медуза вас не парализовала. Хотя барабаны и рожки являются превосходными, но крайне недооцененными инструментами для отпугивания в толпе. Они плохо сочетаются со спящими монстрами. Скорее всего потому, что спящие монстры имеют свойство пробудиться. Вы можете использовать это заклинание, чтобы поставить тяжелого монстра на алтарь и убить его там. Там имеется в виду, вы поставили тяжелого монстра на алтарь, дали ему сон и забили его на алтаре, чтобы вам дали ваше божество, дало максимальную награду за него, потому что чем выше сложность монстра, которую вы пожертвуете на алтаре через команду Offer, команды прописываются через решетку, тем больше вам ваше божество будет к вам, скажем так, благосклонно. Это заклинание также может остановить вашего питомца до того, как он попадет в ловушку или нападет на существо, которое вы хотите оставить живым, не уменьшая приручаемости и не считая иным образом оскорбления. То есть вы можете, по сути, контролить своего домашнего животного с помощью сна. Волшебник или герой с высокой удачей может разумно захотеть написать эту книгу заклинаний, если они найдут магический маркер, и повторять попытки, пока не добьются успеха. На самом деле, заклинание сна очень хорошее. Я рекомендую, если вы его нашли, использовать по максимуму. Потому что выживаемость с заклинанием сна, либо с палочкой сна, очень высокая. На этом мы закончили школу чар. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.